Началось. Мартин, красава, красава, Мартин, Мартин. Такого вообще не бачив в такие челы в атаку пехоты. Пролетел просто через минное поле, просто через поле на отбитых пролетел. Я вылез все-таки с, с люка и махнул рукой давайте вперед. Ну какого хрена лежите? Вставайте, блядь, вперед! Пошли! Подрывает этот танк. Мы вылетаем с этих и просто начинаем за ним идти он просто херачит на расстоянии 30 метров, просто разбирает позицию, просто в упор. Пришлось я просто вылезти даже, просто надоело мне там сидеть долго. То... если бы не ты, скажу, то ну, мне не было точно. Благодаря тебе, благодаря твоему экипажу, мы, мы живем, больше из нас мы живем. Ну, ну что там будет, получается? Сыр остался нижний, короче, понял. Вот ага. эти, остальные все затянул. Вот старайся, сейчас... да, старайся его Старался сделать. Нижний, Обязательно надо сделай. Я был монтер пути. Работал на дороге до этого. Мирная профессия, как бы, да. Вот. Я не служивший. Ну, как был бы, ну, не служил в срочку. Отчаянно пошел в банкомат. Мне взяли. Добровольцем, решил пойти. У меня дед был танкистом, вот, и я хочу быть танкистом. Это еще было в Сталиче, когда я пошел в 2015 году учиться. Это было тяжело, конечно, но добился. Я попал. Вот. И мечта сбылась. Да. Ну, я хотел бы назвать по-своему это мечта того человека. Вот. Ничего уже как-то 9 лет служу нормально. Тип, ну, такой очень знаменитый в нашей бригаде. Но этот тип просто в солидаре. Я слышал только Мартин, Мартин по рации. Постоянно. Мартин, красава, красава, Мартин, Мартин, хороший Мартин. И мы начали держать типа оборону до утра, но мы не дошли там до, до той точки, которая нам надо были, держали оборону. Наступило утро и вперед вперед. Собрались двигаться, опять пулеметчик, опять мы не можем продвинуться. И тут а нам вызвали танк, наш, Просто чувак Мартин там прилетел. Позывный Мартин? Да. Пролетел просто через минное поле, просто через поле на отбитых пролетел. Вылазит такой, я помню, черный такой там, он такой крепенький. Говорит, пехота, поднимайтесь, говорит, вперед, за мной. Просто подрывает этот танк, мы вылетаем с этих окопов и просто начинаем за ним идти. Он просто херачит на расстоянии, на расстоянии 30 метров, просто разбирает позиции, просто в упор. Ну, это была бахмутская история было на трубе. Работа, ну, это была позиция труба. Вот, это недалеко от мусорки Бахмутской. Вот, там асфальтный завод еще. Вот, там работали. Значит, это было в сентябре. Орки, это даже еще были эти самые, как их вагнеровцы. Они захватили эту позицию. Вот. Мы пару раз выезжали, отрабатывали, но никто не смог взять. Вот. Ну, на этот раз уже собрались уже этих самых разведчиков туда вот. еще ночью зафруктовали, вот. и меня чтоб я там уже их прикрывал танком естественно я эту позицию знал потому что мне туда пешком проводили вот. я туда ездил в реконструировку проводились я видел эту я знал где это что и как находится и где эти окопы прорыты и как они прорыты вот. то есть я ее еще знал, когда там были наши пацаны. Я туда заходил, лазил по этим окопам вместе с пацанами, смотрел, куда мне нужно работать. Вот. Потому эту позицию я очень хорошо знал. Ну, нам повезло то, что мне пошли напрямую, а просто решили. Ну, чуйка, она есть чуйка. Сработали, что я ушел у нас с левого фланга и решил их бить с левого фланга. И как раз четко получалось, что мы их накрыли. Они подготовили там неплохое. Ну, туда ребята рассказывали, что там было много чего. И птуры, и РПГ, все было. Но они не успели им воспользоваться, потому что мы с фланга начали их накрывать. Ну а пехота сзади так вот, по флангу и прошла, как раз. Я вылез все-таки с, с люка и махнул рукой давайте вперед. Ну какого хрена бля, лежите? Вставайте, блин, вперед! Пошли! Мы тем более стояли в таком месте, что могли с ним снять меня с любого. Не дай бог где-то какой-то снайпер или автоматчик. Сколько там? До передней посадки было метров 100-150 вот. До боковой по флангу. То же самое, где-то там до 100 метров было. Они побоялись бы, потому что у нас пол крутиться мог ну, в любую сторону стрелять. Так что я бы пришлось, я просто вылезти даже. Просто надоело мне там сидеть долго. Там у них труба была под трассой. И они все туда сбились, там, э, ну, типа, может быть, КСП, какого-то там, может, взвода там было, там, хрень его что у них там было. Они там все в трубу сбились, она такая проходная труба. Мартин залетает просто танком, вставляет туда ствол в эту трубу просто один выстрел и все. И оттуда с той стороны просто такой, знаешь, лохмитя такое летит. Ствол прям в трубу? Прям в трубу, да. <связь> ну, ну, так просто получилось. <связь> ну, что, просто стали так хорошо, ну, вот. что получилось так куда стрельнуть. Ну, ну, они, они же там прятались. Естественно, хотелось чтобы эффективнее отработать. Вот так вот, стрельнуть туда. Ну мы туда несколько раз стрельнули. Ну. Ну, обычно водосточная труба, только под железной дорогой, вот, которая проходила. Она такая. Можно проходить было, согнувшись, но проходить ну, можно было там прятаться, как бы. Да, вот. И плюс, плюс к тому, что мы держали, получается, эта труба, она держала. Бруствер, короче, там Бруствер такой был насыпе, и там было хорошо, то есть, можно было подъехать, разместить, то есть, подвоз боеприпасов там, ну, все-таки, если тут трубу взяли, получается, а дальше по посадке пацаны остались ничего бы, они даже их поменять было бы тяжело, их просто, вот. так что это была очень важливая позиция, как раз вот это вот, это что тогда было без, беспредел страшный, оно ж ходило, они же эти ворки ну, эти, как их называли, вагнеровцы, они же лезли, как эти самые, они заходили, мы с танка три раза выстрелили, а он идет, ему по барабану, рядом падает, а он идет, он шатается, но он идет, под такими наркотиками там страшно, сидели до последнего, пока мы них уже не это самый, не разбивали по пух и прах. Какие втраты противника были в том бою? Ну, мы насчитали 17. У нас ни одного. Я стараюсь этим не заморачиваться. Мне самое главное, чтобы наши остались живы. Я не очень сильно любитель запоминать. У меня просто есть такая функция, как бы это в организме забывать то, что было. То есть ушло и все, и хорошо. Не нужно помнить все эти позиции. Это просто не нужно. Оно легче на голову. Я в основном себе анимешками забиваю голову. Я люблю аниме смотреть. Здесь я встретил пацана этого, который э, перешел в танкисты, он был разведчиком тоже, но ну, перешел по поранению, перешел к нам. Вот. Он рассказал, что происходило там. Вот. Ну, может быть, и я его сподвиг тоже быть наводчиком. Может быть, потому что он увидел, что такое танк, что такое мощь. Вот. Ему тоже, может, захотелось поработать. То йому по цей день це пройшов, знаєте, з того моменту, півтора року вже пройшло. Я йому кажу, Сергій, якщо б не ти. То це, я йому тижня два назад казав. Кажу, є б не ти, кажу, то ну, мене б не було точно. Кажу, мене б точно не було. Кажу, благодаря тобі, благодаря твоєму екіпажу, то ми, ми живі. Більше з нас ми живі. А він мені, та це моя робота. Та це...". Я говорю, ну, понятно, що це твоя робота. Кажу. Моя група там була остання на цій позиції. Потім намагалися декілька разів штурмувати ці позиції, але їх ніхто не займав. Україна так... переможе. <рес> тільки так. Це труба. Позиція мисливість називалася, там труба знаходиться. Це брустер, насип брустер, труба проголоса через нього, дренажна труба між полями. Ну, шириною, може, довжиною метрів десять. Цей брусер був насипів. І ми по цю сторону садили якраз по сторону, де орки до нас пішли. А яка відстань між вами була, от між позиціями вашими? Ворожими? Кілометр двісті, якщо брати самого початку, наша посадка, ми через поле кілометр десять, це там вже вже орки були себе як вдома. А коли до нас вже вийшли, вони через цю посадку, яка йде перпендикулярно нашій. Ну, це ж вже це 50 метрів. Вони до нас вийшли. Там у них через цю посадку був такий яр. Вони, що вилазили, що по пояру. Вона була замінована. У нас до нас сапіри приїжджали. Ми ставили Монки, ставили і на розтяжках ставили, і дистанційне управління ставили. В той ранок нічого не сработало. Вони, мабуть, прийшли раніше, або по дню, або якось познімали це все. Тому, ну, чесно кажучи, к сожалению, прийшли до нас спокійно. Ну і зав'язався бій. Евакуацію ми запрашували, підмогу ми запрашували. На жаль, не було можливості до нас під'їхати, не підійти нікому, тому що постійно, то, що обстріл, танк працював, АГС працював, міномети по нам працювали. Плюс стрілкотня ж почалася стрілковий бій. Комбат ми були прикомандиром до першого стрілкового батальйону, він сказав нам, хлопці, тримайтеся, тримайтеся, підмога йде. Триматися, тримайтеся". Ну, Наш вибір був невеликий триматися. Тримались, тримались півтора часа. Знаєте, воно вроді і не багато, але таке, наче, як сутки. Так як вже орк був в наших окопах. Між нами було 10 метрів. Тільки оцей був, 10 метрів. Ми тут, вони там. Голоса з цієї сторони, заході, пацани в атаку, справа, оце все, все. В трубуці срілкатня. У мене один з побратимів тільки пулеметчик, отримав поранення в ногу через трубу, кульове. Половина вже контужена була. Хтось був з осколочними поранений. Я вже тоді був, да, я тоді вже забій грудної клітки отримав зі спини щось прилетіло, не знаю що. Ну щось важке. ну, Мабуть, за що адреналіну я ще міг рухатись. Це я вже через два дні тоді вже, вже перестав рухатись, А так ще ще рухався. І чуємо, десь чуємо ззаді, ну, зрозуміло, що наше, десь наша 64-ка їде. Десь наш танк гудить. А Мартину, Серега. Ну, Чесно кажучи, так. Да. По суті, якщо б не він, ми б всі там осталися. Тому що він нам дав ту, ту хвилинку, ті дві хвилинки. Тому що, поки він по не працював, корки попадали і дали нам можливість бути. Ми все таки було відчуття, що їде, їде, їде танк, їде танк, що зараз все буде, все нормально. все буде. Тому що ну, Сили нас привисаділи ну, нескільки разів, І разів. Раз. Їх було, я вам скажу так, ну мінімум два взводи. Мінімум. Це чоловік 60-70, нас було 13 чоловік всього. В суті, благодаря танку, благодаря екіпажу Мартіна, ми 11 з 13 чоловік осталися живими. Ну, я не знаю, це Мартін, немає. я не знав людей, як звуть, я їх в ніколи не бачив. Але я бачу, як вони працюють. Як вони виїжджають на прямі. Це я ж тут почав, узнав, що таке пряма позиція, що таке закрите. Вони мене всі матували, всі це відео, всі ці хлопці. Тоді я з ними тут усім роззнайомився. З тим, з тим, з тим. Блін, ну, Ну, знаєте, якась, якась гордість. Ну, танк це, це може. я, як, як я сів в танк, деякі люди сідають і кажуть, це не моє. Там або бої є закритого пространства, або ще щось. А я сів. Блін, то це моє. Мені схотілося. просто стрелять, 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 стрелять. Че-то добиваетесь а вы найти все зразки зрацкие Чи є у вас? не э, Амбиции. нет не. не, не. Вот эта моя ласточка, это самое лучшее. Я не знаю, кто-то там восьмидесятки а, любит, кто-то любит э, там, булаты, там чечевицу-то, как да. Нет, вот эта вот вещь, ну я не знаю. Я ее знаю от и до. Знаете, есть такое я выезжаю, я знаю, если машина оглохнет, я знаю, что нужно сделать с ней. А вы саме на цій завжди працюєте? Чи у вас менялися? Не, ну не менялися уже, несколько танков поменялось А через что поменялось? Ну, как через что? Один был подбитый с моим ранением, второй был подбитый в Бахмуте. Третью машину просто решили мне ну, дали сначала старую, а теперь решили новую дать. Еще одно, вот, ну сейчас на новой машинке работаю. Расскажите, как вы были поранены, что осталось. Опять пулемет. Если бы не пулемет, не заклинил, опять ну, лента, не застряла. Вот. вылез поправить пулемет и получил, и тем самым втором в этот же пулемет. Я, я жалко, конечно. Как раз в пулеметы попал. Танк целый. Просто только один пулемет пострадал. И таким образом меня посекло тем самыми осколками по лицу и в глаза. Но слава богу, глаза целый, только один, только чуть-чуть. На процентов 50. Ну, сейчас там. Вот. Ну еще сделать операцию еще, ну, как раз будет нормально. Что вам и рухаем? Ну, Во-первых, Вот. Этот хороший человек. Справедливость очень сильно меня, я очень сильно переживаю за нашу пехоту. А по войне, естественно, любовь к своим близким. Я хочу защитить их, естественно. Ну и свою землю, ну что реально, это моя земля, хотя я и грузин по национальности, да. Но я родился в Грузии. Ну, вообще украинец. Ну, потому что я здесь вырос и фактически то спиленок здесь. Там только родился. Ну, так что любовь к этой земле.